никогда не забуду. Он был или не был, этот вечер пожаром зари. Сожжено и раздвинуто бледное небо, а на желтой заре фонари. Я сидела у окна в переполненном зале, где-то пели смычки о любви. Я послал тебе черную розу в бокале, золотого, как небо Аи. Ты взглянула, я встретил смущенное и дерзко, взор надменный, и отдал поклон. Обратясь к кавалеру намеренно резко, ты сказала: и этот влюблен. И сейчас же в ответ что-то грянули струны, иступленно запели смычки. Но была ты со мной всем презрением юной, чуть заметным дрожанием руки. Ты рванулась движением испуганной птицы, ты прошла словно сон мой легко. И вздохнули духи, задремали ресницы, зашептались тревожно шелка. Но из глуби зеркал ты мне взоры бросала, и, бросая, кричала: лови, а манистра бренчала. Цыганка плясала и визжала заре о любви.